Коллектив спортивной школы Интинска и ее воспитанники провели очередной костер памяти – патриотическое мероприятие, ставшее уже традиционным в рамках праздничных встреч, посвященных Великой Победе. Это дань памяти всех живущих ныне людей, тем, кто отдал свои жизни в страшные годы Великой Отечественной войны во имя мира и счастья на земле. Дорогие мои ветераны, ветераны труда, ветераны войны уже у нас, к сожалению, нету, но у нас есть блокадница. Я вот ее недавно навещала, выглядит очень хорошо, молодец. 100 лет. Господи, вылетела. Валерия Терентьевна. Вот, добрый, чистый, открытый человек. Она вспоминает вот эти годы очень с таким вот трепетом, с болью с какой-то, но в то же время, наверное, скорее всего, ну никак с радостью не скажешь, а то, что вот она пережила это, она осталась жива. То есть вот это вот. Я поздравляю вас с прошедшим, но он у нас прошедший никогда не бывает. Еще на протяжении всего мая мы будем праздновать День Великой Победы. И главное, терпение, уверенность в завтрашнем дне, чтобы у вас всегда блестели глаза, всегда была улыбка на лице, не вижу улыбки, грустные все. Думаю, что же там дальше будет. Самое главное, крепкого здоровья, мира, добра, благополучия. И с Днем Победы! Ура! Троекратное, 2 коротких, один длинный. Ура! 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 По традиции у костра памяти вновь встретились интинские ветераны, труженики тыла, дети войны, старожилы города, а также их коллеги серебряного возраста из клуба активного долголетия, работающего на базе учебного центра знания. Все они – частые гости массовых мероприятий, проводимых на базе спортшколы. Коллектив спортивной школы и воспитанники отделения спортивного туризма подготовили для гостей небольшую праздничную программу. Цветущий июнь 41-го года. Играет оркестр духовой. В безмолвном восторге затихла природа. У школьников бал выпускной. Танцуют мальчишки, танцуют девчонки, вчерашние дети страны. Под звук мелодии смех слышен звонкий. За 8 часов до войны. Все девушки в платьях из тонкого ситца. Расцветка от летних полей. Как хочется всем им сегодня влюбиться в красивых и статных парней. А их одноклассники в белых рубашках, значок ГТО на груди. Мечтают ребята, что будут когда-то, как Чкалов, летать в небеса. Сжимая штурвал ястребка самолета, в полете творить чудеса. Не знают мальчишки, что враг уже рядом, что родине завтра нужны. И кружатся вальсы, прекрасные пары, за 8 часов до войны. 22 июня в 4 часа 5 минут началась бомбежка прифронтовых частей и аэродромов. В 4:30 совещание у Сталина. Провокация нет. В 5 утра посол Германии в России Шуленбург вручил официальную ноту о начале войны. Я любила всей душой, а он солдатушки ушел. Говорят, что горя нет, горе начинается. У военного стола мой милый призывается. О, мой милый дорогой, как могли тебя призвать? И куда ж такой молоденькой поедешь воевать? Я иду, а мне навстречу кустики смородины. Ветром миленькой ехал на защиту Родины. Ты глядишь, как в опасной ночной тишине в телевизоре скачет культурный враг, но пульсирует красная точка в окне. Что-то есть еще, что-то здесь не так. Кто-то носится там у тебя за плечом, кто-то рвет это прочное небо, любя. Так прекрасно на свете и так горячо, она любит тебя. Вот и дрин классов. Ничего не понимаю. Хаус.
Vater, ihr Gott gibt schneller! Что ты делаешь? Ich kann den Partisan sich verstecken! Юные артисты подготовили вниманию благодарной публики небольшие театрализованные сценки, стихи, прозу и песни. Полыхнули взрывы, небо обрушилось, солнце не видать, прячет дыма стена. Спят березы белые, травы высокие, забрала вас, мальчики, война. Отстояли родину в годы суровые, нет следов далеких дорог боевых. Нужно, чтобы помнили, мы с тобою помнили имена героев своих. А закаты алые, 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 перед боем выстрелы не слышны. Не об этом месте с тобою мечтали мы за 4 дня до войны. А закаты алые, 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 перед боем выстрелы не слышны. Не об этом месте с тобою мечтали мы за 4 дня до войны. Расцветали яблони и груши, поплыли туманы над рекой. Выходила на берег Катюша, на высокий берег, на крутой. Выходила на берег Катюша, на высокий берег, на крутой. Выходила, песню заводила про степного сизого орла, про того, которого любила, про того, чьи письма берегла, про того, которого любила, про того, чьи письма берегла. Эти тучи в голубом напоминают море, напоминают старый дом, где кружат чайки за окном, где мы с тобой танцуем вальс, где мы с тобой танцуем вальс, где мы с тобой танцуем вальс миноре. Если останусь живым на войне, встречусь с тобой в родной стране. А пока я воюю, ты вспоминай обо мне. Ах, эти тучи голубом напоминают море, напоминают старый дом, где кружат чайки за окном, где мы с тобой танцуем вальс, где мы с тобой танцуем вальс, где мы с тобой танцуем вальс миноре. Присоединился и украсил праздник коллектив Центра национальных культур, ансамбль народной песни «Русская душа». В их репертуаре множество песен военного времени, которые знает, любит и поет вся страна. Далеко-далеко, за рекой широкой, где в лесу не в поле, на краю земли, в старой деревушке, маленькой избушке, золотое детство спряталось вдали. В старой деревушке, маленькой избушке, золотое детство спряталось вдали. На деревне тихо, и не будет лихо, время по деревне ходит не спеша. Где-то песня льется, в сердце остается, и на части рвется русская душа. Где-то песня льется, в сердце остается, и на части рвется русская душа. Под зажигательные, всем знакомые и любимые композиции старожилы пускались в пляс. Влюбленный и смущенный пред
В военные годы были созданы тысячи песен, профессиональных и народных. Они слагались стихийно, в любом полку, в любом партизанском соединении. Их исполняли по радио и с экранов кино. Их пели фронтовые ансамбли и самодеятельные окопные бригады. Тексты любимых песен бережно передавались из уст в уста, переписывались при свете коптилок, пересылались в письмах из тыла на фронт. День Победы, как он был от нас далек, как в костре потухшим таял уголек. Были версты обгорелые в пыли, этот день мы приближали как могли. Это день Победы, порохом пропах. Это праздник сединою на висках. Со слезами на глазах. День Победы, День Победы, День Победы. Дни и ночи у мартеновских печей не смыкала наша Родина очей. Дни и ночи битву трудную вели, этот день мы приближали как могли. Это день Победы, порохом пропах. Это праздник сединою на висках. Это радость со слезами на глазах. День Победы, День Победы, День Победы. Завершилась встреча у костра памяти традиционной солдатской кашей. Гостей угощали полевой гречневой кашей с тушенкой и горячим чаем, приготовленными на костре. Давно. Очень давно. Даже забыла, с какого я года ветеран труда. Но у меня трудового стажа 40 лет. Работаю я всю жизнь. Работала в детских садах. И этот город Инта – моя родина, поскольку я родилась здесь за 3 года до того, как наш поселок стал городом Инта, когда были лагеря. И родили меня в землянке. И жила я в землянке с мамой новорожденной, поскольку не было бараков построено. Заключенные сидели, отец на вышке стоял, а мать работала в медпункте. Это восточная шахта, а поселок был 2-й район. И там у нас жили люди вольнонаемные, за рекой, у школы номер 2, бывшей закрытой моей школы. 8 класс я там закончила, потом в 9-й школа открылась. Только отодинили ее от 5-й школы. Открывается 9-я школа, я там получила 9-10 класс. Прошла, потом училась в Тывкаре, потом всю жизнь работаю в Инте. Папа у меня закончил войну в Румынии, а мать в Берлине. Поскольку отец воевал, потом был ранен, лечился и опять воевал. В Румынии закончил. А мама у меня из Геленджика организовали незамужних девчонок военный поезд санитарный. И она отрубила до конца войны и встретила победу в Берлине. Она у нас на кладбище, когда идешь, доска памятная, там у меня мама есть. Чернявская Вера Николаевна. Она была старшей медсестрой на Восточном поселке. Потом в Восточном поселке закрыли поликлинику. Она была в медпункте на шахте Восточной, поскольку там уже 3 шахты объединили в одну и назвали Восточной. А раньше были по номерам. Здесь я бываю уже 5 лет, из года в год. Мне нравится. Особенно то, что девчата и мальчишки показывают небольшие, но
сценировки. Такого нет нигде. Поют, танцуют везде по клубам. А вот инсценировочку школьников здесь, это нигде такого нет. Это раз. Во-вторых, здесь поют песни, и вот сегодня пели, 2 такие песни, которые я даже не слышала. Очень старые, еще довоенные. И только война началась, и их создали. В общем, эти 2 песни меня просто удивили, поразили. И ребята их поют хорошо. Мероприятие очень интересное. Мы вот так более так дружно принимаем участие в этом мероприятии 2-й раз. То есть в том году принимали, в этом уже большой командой пошли. Мы – это представители клуба «Серебряный возраст» признание, которые чем только не занимаемся. И танцуем, и играем, и рисуем. Сегодня мы хотим тоже, вот в честь этого мероприятия, мы выучили тоже танец в лесу прифронтовом. И мы сегодня хотим своей большой командой поделиться с зрителями своими умениями, чему мы научились. Мероприятие очень хорошее, очень оно имеет свое лицо, интересное, то есть уже хочется сюда приходить, потому что вот оно именно имеет свое лицо. Прекрасная женщина, дети с ней золото, и они ставят такие концерты, что они за душу берут. Мы к праздникам очень положительно относимся, поэтому если сам праздник не сделаешь, то никто и не сделает вот так, как хотелось бы, да. Но вот здесь молодцы, мне нравится всегда молодежь, всегда очень активная. И очень трогательно, что они вникают в эту тему. И то, что они действительно через себя это пропускают, и они правильно делают это все. Вот. Ну что, мероприятие нужное, полезное, хорошее, поэтому мы всегда, когда есть возможность, сюда приходим. Вот в том году была, позатом была, а до этого нет, конечно. Не ходила. Когда работаешь, то, в принципе, это вот общество, которое вот уже освобожденное от работы в основном люди сидят. Но люди самое интересное, старшего поколения, они самые активные вообще, ходят по всем мероприятиям. Вот наша команда, вот наши серебряночки. Мы сейчас все вместе собрались, мы еще танцевать будем, так что у нас много занятий. Мы делаем все. У нас есть даже плестик, китайская гимнастика, которой мы занимаемся. А сейчас у нас будет военный танец один, а второй такой разминочный. Вот. Всем желаем здоровья, победы нашим ребятам. Быстрее пускай возвращаются мужья, внуки, дети домой. И живыми, конечно же, живыми, пожалуйста, потому что очень страшно смотреть на это все. Ура! С Днем Победы! Пусть все будет хорошо у нас. Сегодня проходит последнее заключительное мероприятие в рамках празднования Дня Победы. День Победы самый дорогой, самый священный праздник для всего народа, а для нас, ветеранов, он особенный, потому что многие из нас являются тружениками тыла, обслуживающим персоналом сегодня больных женщин и больных наших ветеранов. Поэтому праздновать мы начали еще в конце апреля. Мы посетили все мероприятия праздничные, которые проходили в библиотеке, в музее. Только не посетили один музей, школу номер 8, но это еще не поздно, мы еще посетим его. Затем, конечно, главное, это манифестация на площади. Я даже сама удивилась, погода была не ахти, но ветераны пришли почти в полном составе, и из них было 4 человека, которым в этот день, которым исполнился в этот день 96 лет. Не стареют душой ветераны, а идут на площадь города Инты. Ну, значит, и сегодня по традиции, по давней традиции, но я вот 5 лет работаю председателем совета, а эта традиция началась еще раньше. Значит, нас приглашает спортивный комплекс «Западный», значит, на природе. Даже в плохую погоду мы собираемся здесь, значит, отметить праздник окончания войны. Значит, ну, знаешь, что нас ждет здесь тепло костра, вкусная каша, солдатская каша. И самое главное, общение с молодежью. Каждый год вот перед нами выступают ребята из турклуба. И мне, конечно, сегодня выступление очень понравилось, но хотела бы, чтобы немножко ребята были очень грустны, ну, песни грустные, но поулыбались немножко, потому что такое настроение немножко... Хотелось, чтобы молодежь-то
и грустила, и радовалась вместе, да. Вот, ребята поют песни, которые нам знакомы, и, конечно, знакомые песни подпевали все ветераны, которые сегодня присутствовали. Уже я считаю, что вот этот праздник, мы даже его не объявляем. Мы знаем, ну, когда он у нас, значит, в графике работы, и все спрашивают, а праздник у костра будет? А праздник у костра будет? Когда, во сколько? И вот на эти 2 часа люди отрываются от дома, кто пешком, кто на автобусе приезжает вот на то место, на то священное место уже для нас получается, да, чтобы отметить праздник День Победы. Я думаю, что эта традиция у нас не искоренится, она будет развиваться. И на будущий год с ответным словом, конечно, я уже подготовлю свою группу ветеранов, которые у нас умеют и петь, и танцевать, и интермедии показывать. У нас наши девушки на все руки от скуки. Напоследок коллектив клуба «Активное долголетие» исполнил подготовленный к этому мероприятию танцевальный номер. Линейные танцы – это новое направление, которое опробуют представительницы серебряного возраста. С берез не слышен, невесом слетает желтый лист. Старинный вальс, осенний сон играет гармонист. Вздыхают, жалуясь басы, и словно в забытии сидят и слушают бойцы, товарищи мои. Под этот вальс весенним днем ходили мы на круг. Под этот вальс в краю родном любили мы подруг. Под этот вальс ловили мы очей любимых свет. Под этот вальс грустили мы, когда подруги нет. Патриотическое мероприятие «Костер памяти» как связь прошлого и настоящего призвано сохранить историю о подвиге народа в годы войны, передавая эстафету памяти от ветеранов к молодежи. Тепло и душевность таких встреч вызывает ассоциации с единством, доверительной беседой и солдатской дружбой у фронтового костра.